Привет, друзья! Заказ каминов, я печник Валентин. Приветствую вас на моем канале. Представляю вашему вниманию одно из красивейших изделий, которые сделали вот недавно, в 2022 году, в декабре месяце, перед самым Новый год. Такой вот прекрасный камин. Если внимательно присмотреться, то камин как бы с виду стандартный, но в нем есть некоторые элементы резные для того, чтобы декорировать, украсить и придать торжественность этому изделию. Например, вот колонны, да, точеные. Каждый элемент вот здесь вот. В частности, вот этот вот эмблема, как герб, можно сказать, изготавливался индивидуально по личному заказу заказчика, по его пожеланиям. Каждый элемент обрабатывался, обсуждался. Здесь указаны инициалы заказчика и, ну, скажем так, родовой герб. Ну, значит, везде у нас, вы видите, что дом деревянный, а это очень пожаронебезопасно. Поэтому обязательно прошли очень квалифицированные работы по защите деревянного сруба этого дома. Много изоляторов специальных, чтобы нам отсечь тепло от дерева, чтобы, не дай бог, ничего не случилось. Это один из приоритетных направлений нашей, что мы очень заботимся о том, чтобы безопасность была. Дымоход выходит на улицу, он выходит через стенку. Топка использована Супра, чугунная, качественная, но само оформление делали своими руками. Каждый элемент выпиливали, вытачивали, шлифовали. Так что представляю вашему вниманию вот это прекрасное изделие. Есть один момент, кто не знает, в данной топке есть поддувальная дверца. Для того, чтобы усилить тягу, мы открываем, подаем воздух, чтобы усилить подачу кислорода. И вы видите, как усиливается тяга сразу. Но это нужно только на момент растопки. То есть, когда идет растопка, впоследствии оно не надо, потому что заказчик устанет подбрасывать дрова. То есть, только для того, чтобы растопить. Когда камин вышел на режим работы, мы его прикрываем. То есть можно регулировать, вот, больше, меньше. Топка качественная, сердцевина полностью чугунная, внутри красивая эмблема. Хочу обратить ваше внимание на тот факт, что данное изделие, данный камин, отличается от камина классического с открытой топки. В чем их существенная разница? Камин с открытой топкой, он поглощает тепло, забирает кислород, тепло из помещения и выдает наверх, на улицу. В данном изделии, то есть у нас применена чугунная качественная топка, она нагревается, естественно, она дает тепло. Это тепло поднимается у нас, вверху находится фальш-потолок. То есть тепло упирается в потолок, так называемый, кирпичный потолок, защитный потолок, и через специальные конвекционные окна тепло выходит в помещение. И таким образом этот камин еще и греет помещение. Затопили, буквально протопили его там минут 20-30, уже идет тепло. С конвекционных окошек идет тепло в помещение. Ну вот такое изделие. Прошу любить и жаловать. Пишите, звоните. Пока.